зажимается. Слушай, мне кажется, смех надо записывать на пленку и просто включать иногда как. А ты целую травинку сместишь? Располовинить? Слушай, после этого в губах такое ощущение, как вот какие-то пузырики бегают. Просто много дуешь. Ну и когда часто дышишь. Когда часто дуешь. А еще дольше, когда дышишь, начинает сводить тоже скулы. Я не понимаю, между чем и чем ее надо засовывать. Между вот так вот, а потом ты берешь как бы и натягиваешь. Вот так, чтобы расстояние было одинаковое, чтобы было тонкое. Не жалобная попалась. Грубая. Смешная местами.